этой русской песни «Будь добр, мой след» в апреле бухают почки. И пару зарисовок хочу сказать, поскольку песни сопротивления нашего друга Александра Харчикова, они созвучны с теми размышлениями, которые сегодня сопутствуют каждому здравомыслящему, честному человеку. Москва встречала нас дождями, безумным скопищем машин, бомжами, роскошью, вождями и уймой лавок и витрин. Смотрю на все ошалело, пронизан сотовой волной, и заболела душа с телом, и захотелось домой. Туда, где лес, луга, простор, где наши реки и поля, вернуться бы домой мне скоро. Ведь там живет любовь моя, там дышится всегда свободней, там все родные друзья. Быть может, что-то там неладно, но это родина моя. Инаугурация Меркушкина. Съехались разные люди. Космонавт Леонов, мэр Москвы Лужков, представитель Совета Федерации Слива, митрополит Кирилл, значит, командующий крейсером адмирал Ушаков, уголовный авторитет Северного Кавказа, среди Денисий Костерин и депутат Госдумы Козеев. Как много выросло крапивы, все поле поразило сот, сурепка желтая цветет, цветут Чубайс, Лужков и Слива, и царь известный всем Надива. Таков итог числа народ. Среди травы, среди бурьяна возник митрополит Кирилл. Он лжедворца перекрестил, брата восторженно и рьяно, руку плескал злую и странно. Зачем Христа ударил? Ликует зал, поет, танцует моряк, священник и бандит. Избранным путь теперь открыт, все доломают, доворуют, на большинство оденут сбрую, смотреть противно, срама стыд. Пока сижу среди крапивы, вот тут полынь, а тут осот, сурепка желтая цветет. Цветут Чубайс, Лужков и Слива, и царь известный всем Надива. Таков итог числа народ. США. Хорошо знаем, очень долгое время твои песни сопротивления не хорошо воспринимаются теми нашими соотечественниками, которые совершенно не могут согласиться с исчезновением уникальной советской цивилизации. Мы сейчас, и мордовская организация КПРФ, с нашими друзьями в движении за справедливость и законность в нашей республике. Все левопатриотические силы, значит, искренне тебя приветствуем здесь. Желаем тебе творческих удач, чтобы музыка тебя постоянно посещала, чтобы ты радовал и делал все, чтобы молодое поколение очень серьезно задумалось над происходящим вокруг, потому что великая страна, которая по границам отодвинулась на 300 лет по уровню жизни, на 60 лет облегальным бандитизмом, где-то мы находимся в 1922 году. Мы не сможем с этим никогда согласиться, тем более сейчас в связи с американизацией нашей духовности и с опасностью вообще полной захвата России. Мы должны все через твою песню, через наше сопротивление сделать так, чтобы молодое поколение 21 года все-таки спасло Россию. 21 век. Прошу прощения. Русский человек по своей натуре мечтатель. Если мечта овладевает народом, она сбывается. Вот эта песня «Коды империи» — это моя стратегическая мечта. Я думаю, что это все-таки песня будущего. Кстати, она Альберту Михайловичу Лукашову очень нравится. «Кода империи».